Ни в коем случае. Я против уколов. Вы обогащаете только производителей БАДов. Все, что вам нужно, это здоровое питание с легким дефицитом калорий и физическая активность посильная, хотя бы шаги в течение дня. Не ищите себе чудо-средства. Уберите всю эту чушь и добавьте физическую активность. Следите за питанием и приемами пищи.